Друзья, всем привет! Я сегодня в северной части города Патая и хочу показать вам отель, который называется Mike Beach Resort. Это очень простой трехзвездочный отель, который расположен очень удачно, в трех минутах пешком от центрального пляжа. У него локация на самом деле как бы вроде бы и север города это, и одновременно центр, где-то посередине. К примеру, торговый центр Терминал 21 расположен в 900 метрах, то есть где-то ну, 12-15 минут пешком идти. До центра фестиваля идти чуть-чуть побольше 15-17 минут. Тук-туки вообще в шаговой доступности. Пожалуйста, в любую часть города 2-3 минуты до них идти. Что еще? Есть известные очень магазины рядом там ТОПС продуктовый, да куча массажных салонов, увеселительных заведений. То есть отель расположен прямо в таком, на самом деле, очень комфортном месте. И здесь достаточно тихо. Рейтинг по букингу 7,9 из 10. Это достаточно высокая оценка. Отзывы есть как положительные, так и отрицательные. Ну, в большинстве случаев они положительные. Люди отмечают, что очень близко пляж, Несмотря на то, что это центр, как я вам говорил, тихо. Потом просторные номера, очень отзывчивый персонал. Из минусов, ну, это, конечно, то, что отель старый, какая-то живность есть, даже на территории, скудные завтраки, э, ремонт, вообще никакой. Ну, на самом деле отзывы очень сильно отличаются. То есть, ну, как всегда, это и есть. Кому-то это идеально, кому-то это очень плохо. Сразу скажу, что отель очень бюджетный, в низкий сезон чуть ли не от 25 долларов здесь можно номер забронировать в день. Это очень хорошая цена за такое месторасположение. Давайте для начала посмотрим общественные зоны и потом уже в конце посмотрим, как выглядит сам номер и сколько он стоит. Вот, пожалуйста, здесь расположен ресторан, где проходят завтраки. Достаточно нормальное помещение, все чистое, нет никаких посторонних запахов, абсолютно нормально. Спортзала в этом отеле нет. Мы с вами направляемся смотреть номер. Этот номер называется стандартный с одной большой кроватью. Его размер 32 квадратных метра, включая балкон. Вид из номера открывается на центр города. Никаких депозитов при заселении с вас не требуют. По крайней мере, мне так сказали. В середине октября вы можете забронировать этот номер от 27 долларов в день за двоих без завтрака. Если вам нужен завтрак, это будет плюс 4 доллара к номеру. сейфа в этом номере нет он есть только на ресепшене имейте это в виду для кого это важно друзья что могу сказать по поводу номера неплохой абсолютно просторный чистый тем более за эти деньги я думаю что вполне можно здесь остановиться всем привет! Хочу вам еще показать, как выглядит пляж рядом с этим отелем. Давайте туда дойдем и посмотрим. Друзья, ну как вы поняли, сразу при выходе из отеля начинаются какие-то магазины, салоны, рестораны. Идти до пляжа примерно 2-3 минуты и очень тихо. Вот имейте в виду, что прям вот эта улица, она действительно какая-то тихая по сравнению с соседними. Друзья, вот, пожалуйста, пляж. Как видите, широкий, есть лежаки, есть вся инфраструктура для отдыха. Пожалуйста, наслаждайтесь. Мне кажется, за эти деньги отель с такой локацией это просто прекрасно. Конечно, огромное вам спасибо, что вы досмотрели ролик до конца. Поставьте лайк, напишите какой-нибудь комментарий, мне будет очень приятно. И, конечно, мы идем с вами дальше. Всем пока.